Всем добрый вечер, всем мирного неба над головой. Недавно мне обратились ребята, задали вопрос, почему я только записываю по электротранспорту, почему не рассказываю ничего про автобус и автобусы. И недавно был вопрос, почему нет кондиционера, и я ответил пассажиру. Что я могу сказать про автобус? Автобус это Отдельное государство, КПК ⁇ это все прекрасно понимают и знают. Там э, другое. То есть, ну, как Кив-Пастранс керует э, автобусами, и, и трамваями, но автобус он отделенный от э, электротранспорта. Все равно, как бы они не были вместе, все равно отделенный. Э, смертность э, превышает. Из всех вот видов транспорта, троллейбус, трамвай, автобус, это в автобусы. Почему? Потому что э, очень много лет уже там не хватает водителей. Еще до войны не хватало водителей. Э, люди работают по 12-14 по часов в сутки. Вот. И, э, к сожалению, если открыть, взять, подбить статистику, то там водители умирают чаще, чем водитель трамвая или водитель троллейбуса. Что еще? Еще до войны, если в трамвайных депо держалось как-то, что вагон чинился за счет депо, даже по мелочи, то в автобусных парках давным-давно заведено, что водитель автобуса чинит его сам. Почему, опять же, по поводу кондиционеров? Вы представляете, да, вот 36 градусов, в кабине 49-50, и водитель работает от 12 до 14, часов, от 12 до 14 часов в сутки на, этом, на этой машине. И, естественно, человек устает, и выдержать эту жару просто невозможно. И почему такая смертность? К сожалению, в вагонах, трамваях Т3, которые не предназначены вообще кондиционеры, то же самое, такая же беда. Водитель <laughs>, мучается очень сильно и еле отрабатывает смену. Вот. На сегодняшний день э, вернуться по ремонту трамваев, э, троллейбусов и автобусов. Сейчас и троллейбусы, и трамваи чинятся так же, как и автобусы. Вот все, что я хотел вам, ребята, рассказать. 7.36.6. Мирного неба над головой. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интереснее. Но на автобусе намного тяжелее работают, ребята. Поверьте, полностью водитель содержит автобус. Полностью.